Я печь-камин Алиса от компании Астов. Меня создали лучшие инженеры и конструкторы каминной отрасли в России. Я призвана быть народной и незаменимой. Давайте проверим. В этой печи есть нечто необычное. Не очень добротное, классное, качественное изделие. Невероятно красиво. Печь с огромным будущим. Добрый день, друзья! С вами салон каминов, и сегодня у нас самый, наверное, долгожданный тест-обзор за 2024 год, который и я ждал, и ждали очень много людей, которые, в принципе, подписаны на наш канал. Кстати, кто не подписан, советую подписаться. У нас тут много интересных обзоров на печь-камины, камины, наши работы и вообще то, чем мы, в принципе, занимаемся. А я думаю, что мы уже перейдем непосредственно к самому изделию. Сегодня речь пойдет о самой ожидаемой новинке 2024 года от компании Астов. Это печь Алиса в модификации 920. Кстати, помимо того, что мы занимаемся продажей оборудования, мы занимаемся также и монтажом печей, каминов, дымоходов в Новгородской области и близлежащих областях. Так что, кто хочет получить безопасное, качественное тепло с гарантией, обращайтесь к нам в салон каминов Теплостов. Но сначала наш тест-обзор сегодня начнется с распаковки. Смотрите, как круто и качественно упакована сама печь. У нас здесь к упаковке претензий вообще никаких нет. То есть любая вообще, в принципе, продукция компании Астов упакована так, что минимально можно что-либо повредить при транспортировке, даже если вы там ее, уроните, это грубо говоря, но упаковка достойнейшая, что непосредственно положительно влияет на транспортировку и, в принципе, то, как клиент получает уже товар. Но зацикливаться на этом сильно не будем, просто отметим, что упаковка действительно хорошая. И начнем ее распаковывать и посмотрим, из чего же все-таки сделана наша Алиса. Кстати, печь Алиса бывает у нас пока что на момент 2024 года, 4 декабря, в двух модификациях. Это печь 800 и 920. Соответственно, одна от другой будет отличаться всего лишь высотой. Мы уже распаковали и подключили нашу печь в наш дымоход, в котором мы тестируем абсолютно все печи. Эта печь у нас третья новинка подряд в этом 2024 году. И для меня немного непривычно видеть изделия от Астов с чугунными какими-то элементами. Здесь печь у нас комбинированная, то есть она сделана частично из стали, частично из чугуна, и кроме всего у нее добавлена их фирменная футировка из плотного вермикулита, но это уже мы обсудим попозже, когда перейдем в топочную камеру. Сейчас что мы видим? Недвусмысленно название печи намекает на высоту 920 мм. Кстати, для всех тех людей, кто хочет посмотреть на ее характеристики, вот они сейчас здесь появятся, и я могу сказать, в сравнении, допустим, с печами F-серии, которые стоят у нас вот здесь, вот, с печами R, базовой версии, опять же подчеркну, эта печь весит больше. Наверное, за счет чугунных элементов, за счет того, что у нее полностью чугунный под, на котором будут гореть дрова. И это, конечно, несомненно добавляет ей определенного веса. В целом она получилась очень симпатичной, и, на мой взгляд, от компании Астов это правильное решение, что они решили выпустить именно народную печь, поскольку иногда стоимость их печей была недоступна обычному клиенту. Сейчас эта печь стоит 100 тысяч рублей, и это вполне адекватная и доступная цена за печь такого класса, такого уровня. Она очень симпатично выглядит, у нее нереально крутой большой обзор, как у жидкокристаллического телевизора, такого, знаете, из детства. У меня в детстве вот такой вот жидкокристаллический телевизор был, и примерно по размерам он был очень похож. Из чугунных элементов давайте пробежимся. У нас вот эта вот ниша, она сделана из чугуна. Сама окантовка этой ниши. Внутри этой ниши сделан стальной корпус. Также из чугуна сделана вот эта вот ручка. Здесь, кстати, по фирменным традициям Астова всего лишь одна ручка для регулировки подачи воздуха. Дверка сделана из чугуна.
И последний элемент, который я увидел, сделанный из чугуна, это под на самой камере горения. Очень интересная ручка открывания печи. На печах ранее я такого не видел. Здесь из того, что прям заметно, производитель, конечно, в угоду каким-то фишкам интересным, присущие именно этому производителю, сделали чугунную дверь, которая открывается с помощью всего лишь одноточечного механизма запирания. Кроме этого, дверка не имеет доводчика, то есть мы помним, что у нас F-серии, D-серии, R-серии этих печей Астова, они имеют всегда доводчик. Здесь доводчика нет. Но, глядя на общую концепцию самого изделия, понятно, что изделие высокого уровня. Также можно сказать и про какие-то уплотнительные моменты, то есть которые будут влиять у нас на герметичность самого изделия. У Астова в их печах и топках использован такой трубчатый армированный шнур, очень плотный, толстый, хороший, который служит годами. Здесь они немножечко решили удешевить эту конструкцию, поставили толстый, хороший керамический шнур. Вот эта вот ниша, кстати говоря, сделана таким очень интересным образом. Сюда складываются дрова, вот эта часть, она не нагревается вообще, потому что здесь от топки до дров, предполагаемых, где они будут лежать, достаточно большое расстояние, и здесь особо сильного нагрева не будет. Кроме того, через вот эту нишу мы можем подать воздух из другого помещения, либо там снизу откуда-то, поскольку есть ход холодного воздуха и снизу, и сбоку. Но такого нельзя сказать про дымоотводящую систему, поскольку здесь всего лишь один патрубок на 150 миллиметров, и он расположен сверху. Очень массивная крышка сверху. Она, кстати, приварена к самому корпусу печи миллиметров 12 точно. Еще хотелось бы сказать про механизм запирания. Он, как и вся печь, сделана в лучших традициях компании Астов. Здесь вот эту ответную часть, сам, получается, механизм, об который запирается, спрятали вот в такую вот нишу. Она ничем не примечательная, ничем не приметная, но в общую концепцию прям входит. Некоторые производители, которые там производят более дешевый сегмент печей, они не заморачиваются и просто, ну, будет у нас здесь выступать и будет, ничего делать не будем. Здесь все сделано культурненько, за что Астову огромное спасибо. И сзади очень классный конвекционный кожух, который в любом случае будет снимать тепло с нашей задней стенки и отдавать его непосредственно сразу же в помещение. Про вот эту вот штучку забыли сказать. В каждую ее печь кладут коробочка с всякими полезностями от Астова. Здесь у нас краска, 2 перчатки, инструкция и зачем-то комплект саморезов. Чугун отлит по технологии ХТС. Для тех, кто знает, что такое технология ХТС в отливке чугуна, я думаю, сейчас все поняли. Верхняя подача воздуха на стекло реализована с помощью вот этой ниши. Нижняя подача воздуха реализована с помощью такой же ниши снизу. И подача воздуха на заднюю стенку реализована с помощью перфорации снизу и сверху на задней стенке. Все, вот тут сказать больше в принципе нечего. Я думаю, что мы готовы к растопке самой главной, самой ожидаемой новинки 2024 года. Друзья, позвольте мне немножечко побыть душнилой все-таки, потому что для некоторых очень важен размер полена, ну и я, в принципе, понимаю, почему. Здесь, у этой топочной камеры, очень выигрышный размер полена, я сейчас скажу сколько. В принципе, для дров 43 сантиметра это максимально. Она подойдет, то есть если у вас полено 40, они будут гореть по всей ширине нашей топочной камеры, что не может нас не радовать. Так. Если не понюхать, чуда не будет. Ну давай, Алиса. Самая ожидаемая новинка 2024 года. Отличная печь, я уверен. И давайте это проверим. Кстати, печь покрашена точно такой же краской, как и красят все печи Астов. Это краска без дыма, без запаха. Супер экологичная, от которой не будет полимеризации. Вы не почувствуете этот жесткий запах, который не нравится мне абсолютно при растопке всех печей, не вот этой вот фирмы. Наша печь начала разгораться, а сейчас мы перевернем экран и пустим вас в следующий слайд. Опять же подчеркну, что очень важно, что изделие крутой фирмы с крутым именем, оно очень хорошо сделано, на ощупь приятное, и при этом тут
стоимость этого изделия, она сильно ниже, чем вообще, мне кажется, должна быть. То есть люди, которые купят ее в декабре 2024 года, несомненно, будут в огромном плюсе, потому что мне кажется, что такая цена еще может быть обусловлена выходом продукта на непосредственно рынок. Друзья, прошло 20 минуток с момента начала растопки, и давайте мы пробежимся по температурам, как мы это делаем в обычных наших тест-обзорах. Сейчас на боковой стенке 175 градусов, в части как раз, где идет у нас каминный зуб и дымооборот. С боковой стенки посередине всего лишь 54 градуса. На дверце 31 градус, она не греется пока что. На верхней части побольше, 43, тоже нормально. Ручка абсолютно холодная, комнатная температура 26,6 градусов. Ну и нижняя часть 24 градуса, не греется совсем. То есть свободно, спокойно можем класть дрова и ни за что не переживать, что там что-то перегреется, загорится и так далее. Еще бы хотелось отметить, что обзору нашего горения не мешают никакие решетки аркообразные, знаете, которые здесь вот так вот обычно стоят и защищают наше стекло от попадания на него углей. Угли абсолютно никаким образом туда не упадут, поскольку у нас наш под, то, на чем в принципе горят дрова, он утоплен немного вниз печи. И это обеспечивает большую закладку дров, то есть 4 полена мы спокойно можем положить и не переживать за наше стекло абсолютно совсем. Сейчас мы начнем ее регулировать, наши стенки в нашей печи уже побелели. И сейчас я буду демонстрировать красоту горения печей именно Астов, именно с подовым горением. Ну что, новинка 2024, удиви нас чем-нибудь? Полностью сейчас зажмем. Вот таким вот красивым горением можно наслаждаться в печах Астов Алиса 800 и Астов Алиса 920. Мы видим, как догорают наши газы сверху, то есть горят не дрова, а именно газ внутри печи. Происходит дожиг. Очень четко работает система чистое стекло, то есть оно, можно сказать, что не коптится, но я бы все-таки чуть-чуть приоткрыл. И малейшее, просто малейшее движение вот этой вот регулировкой подачи воздуха у нас откликается на самой печи. Видно, как с задней стенки бьет порция кислорода. Очень здорово. Ну-ка, давайте мы ее вот так вот откроем, и наши дрова снова подхватятся. Наша топка внутри, она немного потемнела, поскольку температуру в камере мы сейчас понизили. И через 20 минут это вообще не рекомендуется делать, но для того, чтобы продемонстрировать герметичность, мы сделали именно вот сейчас такое нехитрое движение. Ну сейчас давайте еще наши дрова подразожгутся, и мы перейдем уже к второй фазе регулировки, где мы будем полностью убирать и смотреть, как будет работать нижняя подача воздуха и уже на более прогретую камеру сгорания. В прошлый раз, когда мы включались, я не показал температуру на верхней плите. Сейчас она составляет всего лишь 125 градусов. Это уже прошло около 30 минут топки. Снова весь наш вермикулит побелел, и это индикатор к тому, что красивое горение мы сейчас с вами уже увидим. Температура в топке набралась. Опять же полностью зажимаем, меняем поведение огня полностью во всей камере. Невероятно красиво. Система чистое стекло, кстати, снизу вот сейчас вот очень наглядно видно, как она работает, как воздух идет именно оттуда по всему стеклу, по длине всего стекла. И верхний, и нижний. Сейчас, конечно, на камере этого будет не видно, я ее не смогу поднести ближе, чтобы показать, но видно, как он оттуда бьет. Дровами он просто заложен, и мы немного неправильно сделали закладку дров, но я надеюсь, что все зрители этого канала нас сейчас простят. Вообще никакого, абсолютно никакого сажевого налета на стекле не наблюдается. Давайте, я думаю, что подведем итог по вот этой печи. Скажу свои пару слов. Герметичная? Да. Технологичная? Да. Бюджетная? Да. Народная? Да. Печь, которая сконструирована лучшими умами в отрасли печестроения в Российской Федерации на данный момент. Вопросов, претензий к качеству изделия нет, несмотря на то, что выполнено более бюджетным образом, чем какие-то остальные печи этого производителя. В этой печи есть нечто необычное. Она, на мой взгляд, точно завоюет своего
покупателя, своего клиента, который не захочет, например, полностью чугунную печь на ножках с широким обзором. Она очень милая, маленькая, компактная. И вот этот вот, как телевизор Sharp маленький из детства, просто что-то напоминает невероятное. И при этом так чисто горит. Такой продукт может сделать только компания, которая действительно разбирается в вопросе печестроения и каминостроения. Краска без дыма, без запаха, мы полимеризацию не ощущаем от слова совсем. Да, может быть, какая-то она проходит. Кстати, все изделия Астов красятся в специальных камерах и запекаются тоже. Мы были на заводе на экскурсии, нам это все любезно показали. На это у нас есть тоже отдельное видео, можно его посмотреть. Печь с огромным будущим. И для тех, кто хочет приобрести себе печь, Астов Алиса для отопления 50-60 квадратных метров станет идеальным решением для того, чтобы компактно разместить ее в ваших помещениях и наслаждаться очень красивым и долгим, интересным горением дров. Ну а с вами был теплострой салон каминов. Подписывайтесь и приобретайте самые лучшие печи и камины от мировых компаний.